Мне жаль твоего друга. Я думал, что смогу помочь вам, и мы сможем избежать жертв. Но нам нужно идти. Настоящее сражение на поле боя, Боруто. Нужно защитить его глаз. Его жертва не будет напрасной. Нельзя, чтобы сила Саски исчезла. Я заберу его глаза. Далеко же меня отбросило от твоего удара, Наруто. Но ты пришел слишком поздно. Саски мертв. Остался только ты и пару предателей. Этого не может быть. Мое будущее изменилось. Я вижу тебя, Оутутуки Ишики.